комплекс для газифицированного литья авто «Северный машиностроительный завод» приобрели в 2011 году. Обошелся он предприятию почти в 15 миллионов тенге. Оборудование российско-китайского производства позволяет производить качественную продукцию в короткие сроки. У нас все здесь устанавливается сразу. Потом включаем цикл, и все, все идет само. Нам стало легче работать на нем, потому что здесь все автоматизировано. Мы засыпаем парастерол, вспениваем его. Потом у нас получается готовые модели. Для изготовления одной формы из полистирола необходимо 5 минут. В смену производят до 240 деталей. Затем следует процесс обработки. На продукцию наносят антипригарное покрытие и сушат сутки. Производство закидок на вагоны здесь довели до автоматизма. Всего на предприятии освоили 4 вида литья. В настоящее время общая сумма заказов превышает 12 миллионов тенге. Загрузка у завода есть. Сейчас мы в производстве у нас находится заказ на 7 тысяч закидок кибастузского вагоностроительного завода, где-то в пределах 3 миллионов заказ на ремонтную базу нашей ТЭЦ местной. Ну и заказ вот, птицефабрика была, СУ-808 небольшой заказ был. Сегодня заводчане работают в две смены. В производстве задействованы порядка 80 человек. Средняя заработная плата 60-70 тысяч тенге. Юрий Царенко на предприятии трудится почти 30 лет. За это время успел освоить не одну специальность. Вот основная вот она. Машина, депозировка и сверловка еще. Мы, мы бы не старались, нам бы и не заказывали бы. В прошлом году объем производства на Северном машиностроительном заводе составил 130 миллионов тенге. Условия для выпуска качественных изделий на предприятии есть, однако производственный процесс в основном зависит от заказов. Потому планы на ближайшую перспективу заключить новые договоры.